Сегодня у нас приехала на замену десятка. На замену саленблока в задней балке. Стойку мы уже сняли. Сейчас откручиваем крепление самого саленблока. Стали вытаскивать болт крепления саленблока балки. И он уперся в шланг тормозной. Приняли решение срезать его болгаркой. Я подам крач. Идет? Да. А если плоскогубцем? Давай попробую. Плоскогубцы дай мне. Я попробую его вынуть отсюда. Так я помню, где они были. Не идет? Идет, идет. Так. Сука. Покрути. Так, все, вытащим. Так, все, балка вышла. Теперь надо выдавливать саленблок из балки. Тихо. О, пошел, пошел. Пошел, родимый. Вылази. Все. Один саленблок выбили. Вот и все. Саленблок выбит. Только втулка в нем порвалась внутри. А он изнутри весь разъебан, блядь. Вот так он и выходит вон, из видишь? строя. Эльпсон, ебаный в рот, не Угу, круглый. разбило нахуй, всё. вон, видишь, блядь. Всё, ты думал. Сашок готовит новый саленблок, смазывает его. Сейчас будем обратно его вставлять. Так, пробуем обратно новый саленблок забить. Вон он где-то тут был. Не, за съемником ехать. Забиваться не хочет. За съемником поехал я. Так, На 19. все, привезли съемник. Сейчас будем задавливать. Так, все, пошел процесс задавливания. Все, все на месте. Так, ну чё, теперь надо поддомкрачивать, попадать в дырку и ставить новый болт. Санек там подпиливает, потому что старый был у нас 65 миллиметров саленблок, а новый почему-то 66. Вот этот 1 миллиметр болгарочкой подпиливаем. Не видать меня.
ничего. Так, все, установили новый болт. Осталось только затянуть. Скажи, поставь с другой стороны, чтобы Болт поставили с обратной стороны, не так, как он стоял, чтобы не мучиться потом самим же. Все, затягивай. Ну уйди, мне не мешай. Вечно я ему с этой камерой мешаю. Просто сделай с контрагайкой. Так, все, салимблок упакован. Стойку ставим новую. И теперь сверху ее осталось подцепить. И все будет хорошо.